Недели первые блокады, бои за Гатчину и МГУ, горят бадаевские склады на низком Невском берегу. Мука сгорает, над районом дым поднимается высок, красивым пламенем зеленым пылает сахарный песок. Вскипая, вспыхивает масло, фонтан выбрасывая вверх. Три дня над городом не гаснул печальный этот фейерверк. И мы догадывались смутно, горячим воздухом дыша, в том огне ежеминутно сгорает чья-нибудь душа. И понимали обреченно, вдыхая сладкий аромат, что вслед за дымом этим черным и наши души улетят. А в город падали снаряды, садилось солнце на залив, и дом сгоревший рухнул рядом, бульвар напротив завалив. Мне позабыть бы это надо, да вот представьте, не могу. Горят бадаевские склады на опаленном берегу.